Єсь в нашої студії підприємець та громадський діяч Геннадій Балашов? З ними обговоримо актуальні події. Пане Геннадій, доброго ранку. Ради сідати нашій студії. Ви мали сумний досвід в Криму, пов'язаний з протиправними діями проти вас. Яке у вас склалося враження від загальної ситуації тоді на півострові? І наскільки там безпечно на вашу думку стало після появи тих так званих зелених чоловічків? Ну это я их не называю больше зелеными человечками, это российские гопники, которых подготовили в России в специальных лагерях, снарядили, сказали что делать, и они отправились, смешались с местными гопниками. Ну, знаете такие, это, это мелкий криминал, менялы которые были на рынках, там обманывали потом там грузчики, которые там спились в большом количестве в Крыму. И вот они объединились в такие когорты. И сейчас, конечно, крымчане попали в лапы этим бандитам. В какой-то степени крымчане наказаны за то, что они захотели отделиться. Это действительно у них было как бы искренний позыв отделиться, и они считают, что с Россией хорошо. Но теперь они почувствуют на себе весь ужас Раши, я бы уже сейчас так сказал, потому что я сам русский, да, но теперь начал отличать, что оказывается, русские отличаются от россиян. И вот Россия сейчас погрязла в таких россиян. А это таджики, это чеченцы, это э, посъезжавшиеся со всех э, Мордва. То есть это все россияне. И даже слово русский уже в какой-то степени непопулярно среди властей России. А вот, когда вы были в Крыму, вот вы в вот ту майже 100% про российскую одностайность, власная, какую засвечивают референдум? Во-первых, давно отделили людей от агитаторов. То есть вот я попытался пообщаться с женщинами, так. и мы очень хорошо с ними говорили. И я понял одну из ошибок нашего телевидения, наших активистов там Яку. с Майдана, что они все время пытались навязать действительно украинскую мову. Они ее не принимают, они ее не слышат, они не понимают, о чем с ними говорят. И когда я на площади говорил с ними по-русски, они смеялись, женщины, было все нормально. Поэтому нужно было правильно, конечно, вести агитацию, не так давить на э, украинский язык, а все-таки больше говорить об, на, на экономическом. То есть, там было достаточно. Да, но а вот эти вот гопники, их самая главная задача это было отсечь население от агитаторов и но ну, вот на моем примере было такое проделано запугивание, мол, не едьте сюда больше, никого не агитируйте, ничего не снимайте. И мой помощник же вывез вот эти кадры, которые мы потом ставили в Ютубе, и после этого началось избиение еще больше. Ну вот в загальной уяве россиян, российские войска и до сих пор залишаются самообороной Крыму, по очевидным факты, которые есть так, а вот вы же имеете доказы того, что самые российские солдаты окуповали Крым. Ну я прямо подходил к российским солдатам и бананом чуть ли не в грудь упирался, это было очевидно. Это стоят мальчики, что вы, Про что вы с Они молчат. У них закрыты лица, они молчат, с недоумением смотрят. Там все. ну, у них этот автомат висит спереди. Вот. Их сразу же отбивает и защищает самооборона. Поэтому все блокпосты российской армии, рядом стоят гопники. И в случае чего там кто-то подходит к российским солдатам, мирный человек, поговорить с ними, сразу на него нападает это самооборона, казаки. А по сути это преступники из России, которые сюда наползли, чтобы дестабилизировать ситуацию. Судя по всему, у Путина коварный план полностью дестабилизировать ситуацию и все-таки посадить свое марионеточное правительство. И вот даже выступая на Майдане вчера я говорил, что люди, вот нужно перекрывать трубу газовую. Так. Тогда Путин быстренько уползет, потому что акции на бирже упадут. И я даже сказал с Майдана, тот, кто будет защищать трубу, тот предатель. И вот я утром смотрю, уже все новостные сайты забиты, что российский десант высадился, захватил там Джанкои на стрелке, Бахчисарайской стрелке, по-моему, газовую станцию перекачивающую. Наша СБУ выставила и опубликовали, что взяли под усиленную охрану эту трубу. И я вот думаю, а вы бы торговали с оккупантом, да? Вы, вы согласны сотрудничать с оккупантом? То есть, первое, не оглашено, что у нас оккупация происходит, так. что по улицам Донецке, Харькове, Днепропетровске, Запорожье бегают гопники российские, которых надо отлавливать в специальную тюрьму. И я вот думаю, они вот поставили, защищают трубу, самую главную ценность, вот там, кто это принимает решение. Вместо того, чтобы этих СБУшников послать на отлов этих зеленых человечков. А вот вспоминалось, что в России на вас завели криминальную справу, и вам инкриминуют экстремизм, и мало не заклики убивать россиян в Крыму. Чем вы самом деле, когда это заванили перед Кремлем? Смотрите, они же, когда они схватили этот видео с моего YouTube, они так. увидели там эту речь, они начали ее по своему разумению резать. И, судя по всему, следственное управление само поддалось на эту провокацию. Потому что они порезали так, что действительно выглядит, что я говорю убивать русских с, с георгиевскими ленточками. Извинтываю. Но там идет склейка. А вот, потому что я распечатал текст, я посмотрел, там была такая фраза: я сам русский и не могу убивать русских солдат. Вы чувствуете, да, разницу? Вот. И они это поставили. А следственное управление, чтобы выслужиться перед своим Кочеем бессмертным, Путиным, оно тут же накатало эту, это дело, но я думаю, оно перспективнее. не имеет. И международники говорят, что это... Россия вообще настолько обнаглела, что оно заводит дело, они завели дело на нашу прокуратуру. А они завели дело на наших многих политических деятелей. То есть они считают вообще Украину как бы своей вотчиной. И все-таки они считают, что они силой додавят, и рано или поздно посадят сюда марионет. То есть, найдут себе партнера по газу. Поэтому вот газ у нас оказывается это тоже большая беда. Пане Геннадьевич, а как яка доля будет украинского бизнеса в Крыму, адже туди заведены же великі капиталы, які фактично опинилися теперь уже поза законом? Що Сегодня парень у меня был, он спрашивал, что делать. У меня там, говорит, земельный участок. Я говорю, подведи черту и уезжай. Ну, же документы, то, может когда-нибудь развяжется в будущем этот кризис, потому что сейчас Крым попадает в серую зону, туда не будут летать самолеты, не знаю, будут ли ходить поезда, наверное, будут какой то маршруткой ездить там перешеек этот соединять, и не бизнес туда уже идти не будет, продажи сейчас сломаются, потому что они объявят о своих органах власти, но само право на недвижимость, право на землю уже работать не будет полноценно. в двух словах, и я когда это очень на долго и нынешняя ситуация в Крыму может пройти 10 лет но там будет выжить то есть сейчас два с половиной миллиона жителей будет 500 тысяч жителей то есть у бизнеса нет перспективы я всегда говорил статистический метод если люди убегают с территории бизнеса нет поэтому я могу посоветовать крымчанам состоятельным просто убегать с крыма потому что ждать там нечего мир не признает никогда это будет серая зона и туда свезут всякие старые войска они будут заниматься ну и плюс эти гопники которые будут гонять местный бизнес потому что завтра их Снимут сдовольствие, и они будут искать финансирование местных кафе, у людей будут забирать там, не знаю, еду. Это очень печально для. Я вдячна вам за вашу думку, за что вы завитали. Бажаю нам гарного дня. Да.